эстонские стихи, мы вот они немножко другие. Мы привыкли слушать музыку в своих стихотворениях, привыкли чувства какие-то, то есть интонацию какую-то слушать, рифмы. А здесь вроде бы вот такой непредвзято как-то звучит стихотворение и говорит о очень важных вещах. То есть о современных, о нашей жизни, то есть не приукрашая его. И это чувствуется в переводах. Берлон, как арьосын южачкомы, туала, эстон, егит, кылбурчосым, малы. Малкешоно сос кунсекоеш, быдес европан, сос партамеш дуниан, сос аджем каро мукет калыкёсно. Мнам сучам кдулизмом богачко бере, валачко бере, эстон клез, малы верты, так малы подматы, та кылбурчосты, удмурты диштуна. Соин нарушение ста серием под из Кристина Айкинген, книга Станислава было Кристина Чизик Суредас, книга из Лешбудзе, Кулбурьосты Беркизы, Лариса Орехова, но Кристина Айкинген это есть чушь. Какие есть книга, та серием под из Мария Кандрулен, книга есть, Кулбур книга есть, Кунет есть, Луис Михалькаева, книга есть. Кристина Лукны збагати, солен почитєс буде, наш тож шумпоцалі, вижмацателі виконосне, со Мікельна Марія тунне татен. Куцкомудер, тож мій куцкими котькуна Марія Бортишен, Марія Гаяс Еврика Шусані Машке татен, обежеямын кун кылбур бичетиш кылбурьёс. Суредьёс так не говорили, что из Семен Николаевич Виноградов, наш душ трудно Божий письмо. Алиша писала к Марию, что душ концепадиями своими к Я до сих пор пробовала 6 книг, 4 сборника поэзии, 1 сборник рассказов, повестей и одну книгу для детей. Приди в мою пещеру «Материя». Это стихотворение говорит о сочувствии, я выражаю мое сочувствие материю и физическому миру в этом стихотворении. Потому что физические объекты, предметы, они ведь не виноваты в идеях наших, идеологиях и политических делах. Есть такой акт протестовать против политических режимов, зажигать флаг, например. Вот бедный флаг ни в чем не виноват, что он флаг или немецкий, или русский, и вот так далее. Значит, я в этом стихотворении немножко обсуждаю. Tuleme kaupasse mateeria. Lipp remonditava mõisamaja küljes lehvib nagu kalts. Riigilipp. Narvastunult ei hooli ta ise, ei ole süüdi mis riigi. Veest ja õhust räsitud kangas võdurad liivid. Ta ei taha, et need väsinud molekulid kedagi esindaksid. Ma seisan ta alla asfaldile ja ütlen, tule mu kaupasse, tule ära mu kaupasse mateeria. Nike tossud, rõõmsa peretütre jalas. Orjade tööst on sündinud roosa põlatud polüuretaan. Paber kartlike, akadeemikute ja ametnike kappidest. Nende elu kaunis, kahvatu, vaikne ohver. Jalakäija tahtnud maasturi soojalt läikiv metall. Nõrga parlamentääri foto, akarellne trükivärv. Lipp, lehvid. Tule, kangas värv ja kudel. Tule, tähegraafiline kuju ja hääliku akustika. Tule, alistame ja magame. Tule peituma kaupasse mateeria. Lüpsăm gârjam mateeria. Oricare modul vor dăsați conșert vă păriaște de stare cai.
Un šeit, just arī un sasaukšu maškas, un žezavau markunso. Voin no muren baštem dira, bremsinis jos. Solen pot tajadie moleculausones, kinekeno văjmatemes. Monsul tosas soule asfalt voleno šuo. Lăktăm na mugurcam. Lăktăm mugurcam materia. Най кросовки шум потричнал зелен подаз. Вару жиш водишкемын, а джон потостем лег полиуретан. Бумага кышкаш академики остен, на служащий остен канал сазы. Улонзыс остен чебер, бездем шипык ирвык чотон. Кыдым лет лишосты вием вездиходлен чиляш кортес. Ля политик вентус пуктемес, акварель буйол. Куншет лоприя. Лыкты, дера буйол, но пуэн пужи. Лыкты, кижили графика пужино акустика. Лыкты, вешашкомына и жомы. Лыкты, вацкомына мугыркам, материя. Сейчас я прочитаю стихи, которые говорят о всяких стереотипах и стереотипах культурных и этнических. Мое стихотворение называется «Разве в Эстонии?», потому что это говорит о положении, о ситуации в Эстонии. Но Надя, в Надин переводе это получается «Разве в Удмуртии?». Kas Eestis? Mingi vend küsis, kas Eestis juuakse viina? Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend küsis, kas Eestis kirjutatakse kirillitsas? Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend ütles mulle, kak dela? Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend küsis, kas Eestis värvivad naised end kõvasti? Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend arvas, et Eestis ei naerata keegi. Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend küsis, kas Eesti palgaga ära ei elaks? Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend arvas, et Eestis ei ole Shakespeare'i. Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend ütles, et Eesti ei võida jalgpallist kunagi. Ma lõin ta maha raisk. Pesin käed puhtaks, kreemitasin ja tegin klaasikese punast veini Varolov, nagu teie, mu rahvuskaaslased. Naeratasin pingevabalt ja malvelt, nagu teie. Aga nüüd ma tulen ja kui te peaksite viina jooma ja mitte naeratama raisk, oi raisk. Наш Эстония начался, наш Монсайдер и наш Удмуртия начался, но кешу нам пачко со стереотипёста без проблемы эстоньёшку мы сейчас жить со тушь тупало Удмуртия правоплына. Наш Удмуртия, одигез юаз наш Удмуртия водка юа, Монсайо жалкий драк. Одигез юаз наш Удмуртия кириллица божья школа, Монсайо жалкий драк. Одигез фашизмным как дела, Монсайо жалкий драк. Одигез юаз наш Удмуртия кышнамутио зола буяшко, Монсайо жалкий драк. Одигез малпас Удмуртия те ноким наукшеликя, Монсайо жалкий драк. Одигез юаз Удмуртия те зарплата гнеудулы, Монсайо жалкий драк. Одигез малпас Удмуртия те Шекспириосовал, Монсайо жалкий драк. Одигез малпас Удмуртия те футболен напуно згормы, Монсайо жалкий драк. Kiosmenički kremen zraj, bokale borbina leži, soval barola. Tirialino sa kelšau kunam murtiose. Šerekti, erikpono sabır, tišamenik. No šta verita ni momukti školo. I obdike na libotka i ono ujdike. Jake kumitam, atke munjale drag, oj drag. Я начинаю стихом, в котором написано физически любовь между многими человеками. Это как такой социологический поэзия. Ma elan nii väiksel maal, et kõik reklaamitudengid ja rokistaarid, kunstnikud ja litsid, literaadid ja kindlustusagendid, andekad ja andetud, sõjaväelased ja gümnaasiumiõpilased, hipid ja sportlased käivad üksteisega suguliselt läbi.
Anumici filosofii înficișa rând, cât în bani, reclama studențios na propchi jilios, soredașios na prostitut caos, literatorios na strahoroja gedios, bogatišios na bogatištemios, požgarčios na školan žetskios, hipios na sportsmenios, obobzes помещкото жумых трудов. Вот я сидел, сейчас, когда это слушал, я почувствовал какой-то праздник в душе. Просто вот это настолько хорошо, когда вот поэт с Эстонии, Сталин, приходит сюда и читает свои стихи на эстонском языке, это автоматически поднимает нас на какой-то европейский уровень. Просто я почувствовал себя, как Алексей сказал, что я почувствовал себя в Таллине. Не в этом, не это я почувствовал. Я почувствовал, что происходит нечто такое странное. Вот праздник, происходит праздник. Вот, он читает на эстонском, а мы ее понимаем, просто понимаем, что это стихи, что это звучит поэзия. Просто это понятно, как-то, хотя и слова-то мы не понимаем, но чувствуем, что это говорит поэт. И там вложена какая-то энергетика, и эта энергетика, она как-то проникает в нас. И мне кажется, что побольше вот таких мероприятий, и не надо стесняться таких мероприятий, мы должны, я думаю, и французы должны здесь выступать, просто читать на французском языке свои стихи, и другие, и я думаю, мы должны открыться миру, и мир придет к нам.